чем половить Мене мяч ватой Вы уже были на моем канале, мне выполнилось пять лопик, смотрите, вот моя шифа, и вот мне батьки такой домик подаривали. Я уже вам это расскажу, и вот какой домик у нас получил. Сейчас я все ваши внутренние комнаты мои покажу. Смотрите. Я вот тут уже всю челах как по полянку. Кстати, вот эти, эти... Кстати, вот это лишку, вот это, вот это. Там еще туалет. Вы просто не заметили, потому что он сжался здесь. Это было попадать соплям в этом домике. И сегодня я вам покажу, эти просто я не могла показать, потому что мы не шавелась, и если такие комнатки не получали. Вот и сегодня я вам это покажу. Смотрите. Вот тут, вот тут, вот тут полковка. Вот тут можно на полковке, если ты не хочешь что-то купить, можно... Эм тут взять что-то и поесть. Далее. Вот тут можно посидеть на диванчике, отдыхать и посмотреть мультики. И потом с вас шалам. Пим, пим пим Тут у нас где можно? Эм, у нас эм, можно тут поготовить и вот помыть питомца. И вот эта вешалка, чтобы эм, питомец мог шаплеживать вот так и туда в хоробудку решать. И тут еще у нас тяши есть. Да, вот тут мы можем... Мы ему, вот столик у нас, а вот стульчики у нас, даже кому есть. А это моя новая лялька. Шани, сена. Саня есть будет. У меня будет Шани. Я просто с ней всегда, ребята, забываю. Я дама. вам Шани. А вот Шанни будет... А ты же знаешь, что, что эм, Шанни, она всегда готовит кушать. А она из, не из этого домика. Так. Далее мне надо прям так встать. Вот тут у нас спальня. Тут можно наш... все вообще и одеться. И поспать вот кофлочка есть. Вот тут у нас ванны. Тут можно у нас почистить зубы. У нас тут можно. У нас тут можно мыть рот. Вот пописить. Вот у нас туалет. Кстати, у него крышка открывается, закрывается, открывается, закрывается, а где-то открыто. Еще слушайте. Это он так снимает. Смотрите, вот это ванна такая. Клалила? Марина Выбать, Выбить. О, Выбать, ребята, просто дальше что там кнопка жала. Она всегда. Держала. А тут можно отдохнуть. А вот тут там у меня девчонка лежит. Ну а тут можно пожаловать. А тут можно полежать. Смотрите, а тут у нас холм. И тут мы можем скатиться. Вот так у нее похоже. Вот это балеринка будет. Смотрите, как вот это будет. Уи-уи-уи. Вот так будет холм. Ладно, шаблон? Класс. Чудо-папа, ты на канале поставьте лайк Всем пока-пока!